Всем привет! Всем воздушный! Сегодня мы всей семьей приехали на медовые водопады, которые расположены в Карачаево-Черкесской республике. Так что, если вам интересно это видео, оставайтесь с нами. Before my eyes, a curiosity, dust in the wind. All they are is dust in the wind. Same old song, just a drop of water in an endless sea. All we do crumbles to the ground, though we refuse to see. Dust in the wind. All we are is dust in the wind. Аня говорит, что это не снег, а зима. Помаши хоть. Вот тут такие есть ступеньки. Вот такой вот мостик есть. Slips away, and all your money won't another minute by. Бизнес. Dust in the wind. All we are is dust in the wind. All we are is dust in the wind. Dust in the wind. Everything is dust in the wind. Everything is dust in the wind. Close my eyes, only for a moment, and the moment's gone. All my dreams pass before my eyes, a curiosity, dust in the wind. All they are is dust in the wind. Same old song, just a drop of water in an endless sea. All we do crumbles to the ground, though we refuse to see. Dust in the wind. All we are is dust in the wind.
А также на территории вот этих водопадов есть небольшой зоопарк. То есть для детишек это также входит в стоимость, дополнительной платы никакой нет, можно посмотреть. Вот Анин возраст, ей прям, интересно. Так что пойдемте посмотрим, кто есть. Так, ну вот в этом микрозоопарке, я бы так назвала его, есть 2-3 разновидности птиц и баран какой-то, что-то такое. Вот, ну такой прям он, микро, видать. Но много клеток пустых, поэтому загонов. Возможно, там кто-то есть. И вот мы чуть дальше пошли, а тут, видите, все в снегу. Что? Что это тут, Зимань? Угу. И мы вот вглубь ушли, и тут стоит детская площадка. Мне кажется, Аня рада больше всего вот этому. Вот. Ну, то есть такая территория большая. Тут, кстати, тоже мостик. Всякие есть шалаши. Тут можно беседки. Я думаю, весной, летом, осенью здесь побольше народу. Но большой ресторанный комплекс, он вообще наверху. Ну, вот Аня рада. Я не знаю, платно-бесплатно, но мы тут бесплатно ходим. Так, если кому интересно, вот, допустим, нашла стоимость беседка, стоимость и сколько человек. Сейчас покажу саму беседку. Она вот такая вот, столы, мусорка на 15 человек, мангал, ну и речка. То есть это все вот в самом-самом конце на территории. Ну, вот где площадка. Вот здесь. Сейчас посмотрим, сколько маленькая стоит. И вот стоимость маленькой беседки. Она вот такая вот, как домик, как с крышей, круглый стол, тоже мангал. Кто там, Ань? Кролики? Да, вот мы тут еще на территории нашли кроликов. Черненький и серенький. Только у нас их нечем угостить. Вот. Ну вот, собственно, мы возвращаемся обратно. Вот там вот как раз такой ресторанный комплекс, сейчас покажу. Там же и медовые сами водопады большие. Вот зоопарк он идет такой небольшой. И вот туда, если спускаться, как раз беседки. Они разные есть. И детская площадка тоже там. А мы наверх поднимаемся. Это вход, выход. Это ресторанный дворик. Видите, какие очереди. Нужно быть готовым. Кругом столики, где можно сесть, кушать. Вот, а мы были вот там внизу. Сейчас посмотрим, что есть в меню. Ну вот очередь такие. Я думаю, минут 15-20 нужно стоять. Так, вот это, наверное, основное меню. Хачины жареные с мясом или с сыром. 50 рублей одна штука. И вот здесь дальше продаются чаи, мед, варенье, бастурма. Ну, что-то такое национальное. Вот тоже. Видите, тут чуть подороже. Очереди нету. Мы решили ничего не покупать. Взяли с собой термос, булки и конфеты. И вот кушаем, да? Так что можно сэкономить. Что это? Лепешка с зеленью. Залог успешного мужа, довольного. А залог довольной дочки — конфеты. Ты чай на природе пьешь? Тебе нравится? Вкусно? Давай. Чокнемся. Давай тебя. Вау! Ура!
стороне. Что? Ой. Ты на природе? Ну, А куда мы приехали? на природу. А что тут на природе есть? М, Водопады? Да. Скажи, водопады. Что там? Ну скажи, водопады. Водопады? Да. Ну, тебе нравятся водопады? Да. Не, я тебе дам пособие. Ну, это твоя короночка уже, да, по жопе мне надавать? Язык прячь. Вот на территории есть туалеты бесплатно. Мужские и женские, достаточно много. Это вот там был ресторанный дворик. И вот так вдоль туалеты хорошего качества. Ань, ну что ты... Что там у тебя? Тебе понравился отдых? А где ты была сегодня? В зоопарке. А еще что тут было? Скажи всем пока, всем воздушный. Всем пока. Так, и вот это вот вход. Тут написано вообще турбаза это. На машинах тоже можно заехать, не знаю, за отдельную плату или нет. Мы платили вот по этому прескуранту 60 рублей, 30 рублей детские, но мы, мне кажется, за Анютку не платили. Вот. И вот это медовые водопады. И идет сюда очень хорошая дорога. Ее сделали. Прямо отсюда начинается асфальт. И он прям хорошим серпантином всю дорогу. Поэтому очень комфортно добираться. Машин, видите, очень много. Сюда приезжают и экскурсии с Пятигорска, с Кисловодска, с Ессентуков. И очень много людей на своих частных авто. С Кисловодска, с Пятигорска мы добирались сюда за час, поэтому приезжайте, наслаждайтесь. Вот такой отдых можно семейный денечек скоротать, посмотреть. Вот, видите, дорога какая новенькая, ее недавно сделали, мы сели и поехали. Поэтому путешествуйте, все очень доступно, бесплатно, ну, недорого относительно.